пух, мое имя сорвется с губ, как случайный вздох. Мое имя — глина покорная, из нее бы мы лепили нежный лепет, любовный вздор, мы шептались бы ночами, потом молчали, приникали в тишине головой к плечу. Гумберт, Гумберт, мы действительно одичали. Тебя нет со мной, и я тебя не хочу. Время страны разделяет неудержимо, время нервно обрывает любую нить. Помнишь, я тебе однажды не разрешила выбрать то, что нас могло бы соединить? Разве можно ждать другого от одиночек? Женщин, созданных случайно, не из ребра. Почтальон принес конверт, на конверте почерк незнаком, и сразу имя не разобрать. У меня здесь утро сонное, сад туманный, и в саду беседка влажная от росы. Я совсем большая выросла, стала мамой. Ты не знаешь, у тебя подрастает сын. Я читаю твое письмо и кусаю губы. В каждой строчке ложь, чужой каблучок стучит. Я устала от всех твоих девочек, Гумберт, Гумберт. А тебе пора устать от моих мужчин. Нас с тобой уже давно ничего не держит. Нас с тобой уже давно ничего не ждет. Гумберт, Гумберт, я сняла тебя как одежду, как чужое платье, которое вечно жмет. Но остались письма, письма приходят редко. Эту связь не обесточить, не устранить. Мне все кажется, ты заходишь в библиотеку, открываешь книгу и смотришь поверх страниц.